уже много раз ошибалась, и поэтому как бы особо не хотела. Ну, так как я знаю Юлю очень давно, я просто ей поверила, и все. А на самом деле я просто заболела, и у меня кашель очень долго не проходил. И такое остаточное, вот прям вот кашляешь бесконечно. Мне уже просто неудобно стало. И все, и вот я решилась, и вот как-то вот Ты же заказала. в группе, Я да, я наблюдала сначала в группе, да? Потом ты уже стала спрашивать. я Ну вообще так? сначала, да, меня еще заинтересовало, что уходит вес. То есть я очень так борюсь с лишним весом, скажем так. Ну, стараешься себя поддерживать. Мгм. И когда увидела вот эти все отзывы, что люди скидывают, сбрасывают вес, меня как бы это сильно заинтересовало. И опять же, опираясь на тебя, Юля, то есть я как бы уже еще больше заинтересовалась, потому что как-то чужим, когда людей не знаешь, как-то это все Мгм. думаешь сразу. Ну вот попробовала, начала Green Max пить 16 ноября. И заметила, что у меня ушло 2 килограмма, и я перестала кашлять. Прям, у меня прям бесконечно это было, что я считала, что я людей даже напрягаю. И все, и вот пила. И потом единственное, что я уменьшила немножко. То есть я какое-то время не пила. И понимаю, и когда я перестала пить, я поняла, что как-то я не так себя чувствовала стала. У меня опять он как будто начинает появляться кашель. У меня вообще просто больное горло, и я бесконечно его лечу. То спреи какие-то, то еще что-то. Мгм. А еще же я заказывала Нутримакс, и я пыталась, ну, как это все совмещать. Ну, может быть, что-то я неправильно делала, потому что Нутримакс, когда я принимала вечером, мне казалось, что как бы я не скидываю вес. Мгм. А когда начала принимать утром, мне как-то оно больше понравилось. Вот я принимала Нутримакс и Гринмакс. Ну вот последнюю заявочку я сделала, никак не могла получить. И у меня, правда, там еще немножко осталось, потому что какое-то время я не пила. Ну, немножко пропускала как-то это. Там, по поводу работы или куда-то на выезд, куда-то. Я не могла его пить, потому что не было условий. А общий результат, Наташ, А общий похудения это результат какой? похудела на 2 килограмма, и у меня перестал ну, что я Кашель перестала вот этот, кашель, да? да. Мгм. И я еще перестала пользоваться спреями в горло. То есть у меня хроническая ангина, и я бесконечно, у меня начинает все это покрываться, и я вот уже как с ноября месяца, я не пользуюсь уже никакими спреями. Здорово. Самое, вот, как сказать, покупаю всегда леденцы сосательные, что-то такое, Мгм. на всякий случай, потому что если вдруг что-то, а сейчас вообще ничего не покупаю. То есть уже ничего, никакие рассасывающие, никакие спреи. Отказываемся от лекарств потихонечку. Да, то есть я перестала. Хочу попробовать ребенку давать Green Max. Ну, как-то еще не решилась я на это. И опять же школа, и вот как-то вот немножко неудобства вот эти. Мгм. Думаю, только выходные, может быть. Ну, там, ну, ты как сама очищалась? Ты же хорошо очищалась? Первая половина дня. Первая половина дня мне было удобно, особенно на выходных днях. А когда на работе не совсем удобно, но я все равно как бы умудрялась еще пить. Мгм. Ну, в течение Ну, тебе рабочих дней. легче стало вот после Да, того, конечно. как ты Вздутие очистилась? какое-то прошло, облегчение. Замерить себя замерила, но больше не замеряла. Что-то То есть еще себя не это. Но чувство легкости и цвет лица, мне кажется, какой-то другой стал. То есть более какой-то светлее, более какой-то свежее, что ли. Да, очень отлично вы выглядите на самом деле. Правда, правда. И вот какая-то свежесть. Раньше подходила к зеркалу и как-то вот Серость смотришь, какая-то, да. А сейчас как-то вот совершенно по-другому вид. У тебя аж румянец играет. Красиво. Ну, говорят, изнутри светится лицо, Да, а бывает да. вот землянистый цвет.